Печку растопил, чтобы теплее было работать. Градусы пошли вверх. Свой градус тоже потихоньку повышаю. А то уже просто иногда руки падают, ничего не охота делать. 49-м вообще уже прям отвал башки уже происходит. Ну что делать, восстанавливать-то все равно надо. То иначе вообще никакого результата не будет. Смотрите, что мне нужно, мало ли что у вас имеется, ставьте на паузу. А так вообще, что, потихонечку, помаленечку ковыряем. Шипнички, сальнички поприходили уже. Кольца на поршневую первого ремонта пришли. Надо ехать забирать. Так что скоро уже, я думаю, полетит к лету, думаю, да? Как думаете? Я думаю, да. Пишите комментарии, подписывайтесь, ставьте лайки. Всех обнял, приподнял.